Всем привет! А сегодня у нас на ремонте Лача. Chevrolet Лачетти. С проблемой. течь заднего сальника коленвала. Еще течет не с-под фильтра, а с-под маслонасоса. Еще точно непонятно. Сейчас буду заводить машину и наблюдать за течью, откуда она будет сочиться. Ну, я думаю, что в любом случае нужно разбирать ГРМ и смотреть более детально. Так, по задней части автомобиля. Правая стойка под замену. Втулка одна. Втулка это и втулка вторая. Тоже она с люфтом. Сейчас попробую. О, тут слышно. Так, здесь стоечка поживет еще. С левой стороны. Люфтом нет. Также потекшая левая стойка. Вот такая красивая стоечка. Ну, правая нормальная. Ну, в смысле не потекшая, но стучит. Пришли запчасти. Ремешок ГРМ. Гейтс. Прокладочка. Маслонасоса, колодки задние новые. Так, втулки стабилизатора. Ремкомплект задних тормозных колодок. Стояточного тормоза, точнее. Так, помпа. Колечко уплотнительное. Сальник передней коленвала. Сальники распредвалов. И задние стойки. Вот такие. Синие. Спортивные. Вот. И стойки стабилизатора. Тоже 2 штуки. Все, ставим. Откручиваем стойку с салона. Значит, стойки, прежде чем сжать пружину, отстреливаем пистолетом, чтобы как бы сорвать гайку с места. Еще на этой машине не было ручника. Колодок 0. Так, ну с правой стороны немножко колодки есть. Так, есть такой нюанс по установке. Отверстие вот здесь вот под пружинку, под нижнюю. Вот под вот эту. Не совпадает, то есть я вот просто немножко сверлышком прошелся. Вот. Чтобы оно сюда встало спокойно. Так, все стоит на своих местах. Новые стоечки, новые втулочки стабилизатора. Новые стоечки стабилизатора. С этой стороны тоже все новое. Хочу показать, какой ремень, какая натяжка его, вернее. Вот, начинаю крутить, и оно начинает играть. И натяжитель в каком положении? Расслабленный полностью. Так, ремень ГРМ тоже в изношенном состоянии. Так, добрался до маслонасоса. Сейчас сдуваю все, очищаю от грязи, чтобы его снимать. Поддон не хочет выниматься без снятия подрамника. Вот упирается в уголок. Здесь получается и так кручу уже. Вот, никак не хочет. Решение было принято незамедлительно. Дабы не снимать подрамник, вот здесь немножко сделал облегчение. В этом месте можно было чуть-чуть счесать, потому что здесь крепится, получается, ну, боковая подушка двигателя. Вот она, нагрузки на ней сильной нету. Добрался до проблемы. Так, вот смотрите. Так, вот какая прокладочка. О, ломается, задубела в край. Вот с этого канала высокого давления и пропускала масло, текло рекой. Маслонасос очищен от старой прокладки и герметика. Блок очищен от старой прокладки. Точнее, от старого герметика. Так, поддон очищен. Тоже тут немножко. Насколько это было возможно. Ставлю новое колечко на маслоприемник. Потому как старое слегка БУ. И на герметике было. Перед установкой помпы маленьким тоненьким слоем такого солидольчика
для того, чтобы, когда буду натягивать ремень, ну, она там не закусывала, а как бы чуть-чуть скользила. Идет натяжка ремня. Так, в общем, вот здесь это мотор 1.6, две меточки, вот зубчики. Раз, здесь метка есть, и здесь тоже метка, вот видно на корпусе. Это коленвал, ну здесь как обычно прорезь, тут ничего нового. Помпой сюда провернул по часовой стрелке, хоп, все, как бы есть все, натяжечка. Немножко ремень натянулся, ну так вот по ощущениям, я знаю. Вот, все, и фиксируем. 3 винта на 6 под шестигранник. Сверху 2 закручиваются без проблем. Чтобы закрутить нижний, вот тут очень плохой доступ, конечно. Значит, ролик натяжной по часовой стрелке до упора проворачиваем, чтобы вставить шестигранник обычный. Ну, можно чуть-чуть обточить, уже чтобы был специнструмент. Но это такой тоже влазит, тугенько, но влазит. И закручиваем, фиксируем помпу уже до конца. Натяжным роликом доводим, чтобы стрелочка была по центру. Мотор на 360 градусов проворачиваем, чтобы меточки все совпадали. Все, натяжечка. Четко. Гейтс. Сразу же заливаю охлаждающую жидкость, пока не собрал ГРМ. Ну, мало ли, потечет. Ну, вернулась гача. Вот, стойка у нее что-то стучит все равно. Вот, и такой вот звук появился. Так, со звуком все понятно. Сейчас покажу. Вот она, получается, ступицей, шпилькой трется пружинку. То есть подогнуть ее просто, переместить. Так, ну-ка. Ой, ё-моё. Все, проблема ушла, -1. Время пострелять. Так, теперь переходим к стоечке, снимаем. Что здесь люфт, это нехорошо. Но проблема не в этом. Дело не в этом, а в чем? Вот, здесь есть бортик на стойке, на штоке. То есть, когда этот весь бутерброд надевается, опорная чашка раз, опорная подушка, вот, и здесь у нас небольшой зазорчик появляется. Все равно бортик остается. То есть с 3 миллиметров стал, не знаю, камера не покажет, ну где-то полмиллиметра. Вот, а теперь смотрим на гайки. Вот слева гайка, которая шла в комплекте с амортизаторами, а то старая гайка. Эта гайка как бы шайба. Ну то есть убирает эти все, компенсирует тот маленький зазорчик. Эта же гайка накрутилась на шток, и маленький зазорчик остался, и она и тарабанила. Между гайкой и опорной подушкой. Вот этот был стук. Все собрано на своих местах. Вот машина проездила уже день. Там, где маслонасос был, где была течь, все сухо и комфортно. А на этой веселой ноте ремонт гачети закончен. Будем работать дальше. Пока.